Официальный поставщик триботехнических составов Armactiv и Muscle Zero Mileage. Компания СТЗ. У нас Porsche 2017 года. Будем заливать ЗМ уже. Наш привычный 5W40. И присадку Armactiv для лучшей работы двигателя. По мотору есть нюансы. Сначала греем, потом сделаем присадки. А присадки напрямую. Напрямую? Напрямую. Окей. Можно половинку слить, половинку еще поболтать, чтобы оно там со стенок поубирало. Внутри ничего нет? Нет. Не, вон есть, видишь? Вот Сбоку. что-то. Да. Ты с этой туда добавь, да. Или можно чуть-чуть маслечко туда ливануть, чтобы оно сняло. В это ничего не сняло?
Заодно двигатель не перебрали. Если в ту башку были. 300 граммов, да, наверное? Ну да, да, там по объему двигателя. Так, смотрим внутрь сначала. Есть? Ну, есть. Ну, давай чуть-чуть капелюшку масла, чтобы весь состав ушел. Сопротивляется. Стук ушел. Не. Это капот закрыт. Не, он пропал и сейчас вот появился. Пускай поработает. Вот это вот. И это в голове. Я думал, снизу. Слышим, чуть нагрузку. Давление повышается. Обращайтесь к официальному поставщику СТЗ.